А мы погнали, покажем вам, что такое АМТ-финал. Ну, погнали! Сегодня это просто рекорд! Мне очень, радостно видеть горящие глаза. Я держу уральскую пятерочку да по рукам. Суета по городам, движа ждет толпа. Поднимаются ролеты гаража. Вы все еще спите, тогда мы едем к вам. Друзья, всем огромный привет! Это магазин Автокаста, с вами, меня зовут Алексей. Сегодня мы находимся на финале АМТ, то есть финал АМТ. АМТ это самый крупный формат, самый масштабный формат России. Это сколько в этом году? Ну, больше 15 городов, а если будет проводиться 20-30, это будет очень круто. И сегодня Екатеринбург финал. Здесь собрались ребята со всех городов России, то есть 2, 3, 4 тысячи километров. Я видел ребят с Томска, с Красноярска, с Иркутска, с Новосибирска, с Самары. Короче, очень много машин. Сегодня Павел вам постарается, когда ребята хотя бы внешку снаружи показать. Правила такие: в 10:45 можно будет валить музло. Уже, скорее всего, валили, кстати, 15 минут, да? Покажем вам машины. Я постараюсь походить по площадке, вам что-то рассказать, хотя уже постоянно об этом рассказываю. Но я сам лично получаю удовольствие. Площадка классная. Рядом нет домов, никто не пожалуется. Можно валить музло. Людям нравится. Очень много места, есть парковка. Есть огромный торговый комплекс, где есть что покушать. Ну, вообще, здесь очень кайфово. Поэтому сейчас начинаются замеры. Вот, постараемся что-то с замеров показать. Очень много классов. Если хотите вникнуть, то лучше читайте правила АМТ. Обязательно рекомендую приехать как зритель, это как минимум, если вам нравится автозвук, или как участник. Ну что, там идет у нас СПЛ-шоу, а мы погнали, покажем вам, что такое АМТ-финал. Поехали!
All I really need is a little bit. Not a lot, baby, no, just a little bit. Ну, погнали. Сто 74-77! Ребята, вы делаете просто историю. 174-77. Где мы такое видели с вами? Сегодня это просто рекорд.
Классно, что никто не узнает вообще огонь дорог, что он такой, бля, это ты что ли? Как дела? Все ништяк? Меня узнал. Ты откуда меня узнал? Я узнал по походке. Увлекся автозвуком и не знаешь, с чего начать? Посмотрел кучу видосиков, поездил на соревнования, но ничего не понятно. На сайте автокаста.ру есть бесплатный подбор автозвука. Заполняйте форму на сайте, мы вам позвоним и сделаем очень классный подбор автозвука именно ваш бюджет. Лучший подбор автозвука на сайте автокаста.ру. Второй финал проходит у нас на территории Чкаловского района, 15-й финал, что говорит о востребованности данного мероприятия и данного конкурса. Сегодня я знаю, что больше 200 участников приехало со всей России. Хотелось бы пожелать всем победы. Ну и еще раз поздравления с таким замечательным событием. Алексей Волков! А, друзья, всем привет! Вот, я от лица компании Dynamic State сегодня вас всех благодарю, что вы здесь. Вот, мне очень, радостно видеть горящие глаза. Вот, очень радостно, что у каждого огромная группа поддержки, ребят. Поаплодируйте, пожалуйста, себе. Вот, желаю, чтобы все вы получили огромное удовольствие от сегодняшнего дня. Mirror, mirror on the wall.
सोनिए मिठी गल्ला करके तू ना जा छट के hey I think about it every day baby looking like Hana Kazana on a plate hey like mithai like kulfi rasmalai hey pista barfi sardiyan vich garmi lagdi jad Вкусня, которую я панда. Меня стала во что ебало. Испить воды, да пойти в тепло, но... Скажи мне, где тебя теперь найти? Скажи пути. Что за падает у меня пески? Словно лепестки. Так, ну что, друзья, уже время почти 5 часов на площадке. Сейчас разрешено валить, вообще просто валите. Очень классно, мне очень понравилось. Скажу так, площадка заполнена зрителями, гостями, всеми вообще. Очень классный финал, 15 лет реально. Это путь, который МТ делает. Я прям реально желаю им развития. Ребят, обязательно участвуйте в этом формате, он очень доступный и позволяет почувствовать автозвук от и до. И вас жду всех в наши магазины, мы делаем лучший сервис в мире. Вам фирменную уральскую пятерочку и до встречи. Пока-пока-пока.